Здравствуйте, вы смотрите новости «Набережные Челны». Сегодня с вами Эльмира Гайнудинова. Я и мои коллеги подготовили самую актуальную подборку новостей, и вот о чем мы расскажем. Земли изымут, дорогу построят. В Челнах обсудили, каким будет второй этап продолжения Московского проспекта. Быстро, удобно и все в одном месте. Работники дошкольных и образовательных учреждений проходят диспансеризацию. Подробнее об этом в материале Лилии Гатиной. Мин татарша сөйлеше. В Автограде прошел диктант по татарскому языку. Спонсор нашего выпуска – магазин «Теплоэлектроцентр». Нет газа, а впереди холода, есть выход. Комплексное электрическое отопление. Купил, включил, грейся. Телефон 8 552 216 216. Газа нет, а пришли холода. Теплоэлектроцентр поможет всегда. Настенные электрообогреватели нового поколения «Степ». Экономично и удобно. Выкинь кварцевый, используй «Степ». ТК «Тулпар». Звони 216 216. В Челнах обсудили строительство продолжения Московского проспекта до улицы Комарова. Публичные слушания прошли в мэрии. Проектировщики рассказали, что проспект соединит магистраль с улицами Хади Такташ и Фоменко в общий транспортный каркас. В будущем это позволит разгрузить набережный Челнинский проспект. Однако собравшиеся были недовольны. Что их не устраивает, об этом расскажем в нашем материале. Здесь у вас так красиво нарисована сквозная дорога. Кто там последний раз за последние десятилетия был? Там нету дороги, ребята. Обсуждения по строительству продолжения Московского проспекта были горячими. Люди негодовали, высказывали свое возмущение проектом. У нас улица Заречная. У нас так низко она. И два параллельных проспекта. Мы и так дышать не можем, когда нет ветра. Потому что с одной стороны гаражи, с другой стороны большегрузы. Они выезжают в 5 часов с ревом прямо под окнами. У вас дорога проходит не за Мединово, Комарова. А вы учли, что там школа? Вы видели этот перекресток? Вы что там делать будете? Там детям сейчас страшно ходить. Планируется, что в ходе строительства вдоль дороги установят шумоизоляционные экраны, либо увеличат санитарную зону. Также предусмотрено изъятие участков в садовом обществе «Юбилейный». Владельцам предлагают либо новые земли в черте города или в других товариществах, либо денежная компенсация. Куда мы сейчас, старики, пойдем? Мы уже новые дома не построим. У нас есть дети, внуки, есть инвалиды. Куда мы пойдем? Вы нам это объясните. Может быть, вы там за нашим участком, где-то что-то дали бы, где-то что-то поближе. Почему нас там без ничего оставляют? Земельным кодексом предусмотрено изъятие земельных участков в случае строительства автодороги. В данном случае попадает участок в Юбилейном. Предусмотрено точное, непримерно. С каждым из вас встретимся, каждого оповестим. То есть оценивается земельный участок, дом, постройки, оценим кладовые, если надо будет. То есть оценим все, что есть на земельном участке. Сделаем все максимально, чтобы вы были довольны. Первый этап строительства продолжения Московского проспекта завершено глухим кольцом. Планируется, что в ходе работ во втором этапе его демонтируют, и четырехполосная дорога пройдет далее. Магистраль соединится с улицами Хади Такташ и Фоменко. Для обеспечения социально-инфраструктурных требований предусмотрено устройство тротуаров с двух сторон улицы шириной 3 метра, велосипедных дорожек, автобусных остановок, освещение проезжей части и тротуаров. По результатам публичных слушаний комиссия подготовит заключение. Ознакомиться с ним можно будет на сайте города. Эльмира Гайнудинова, Кирилл Хабзиев. Новости «Набережные Челны». Диспансеризацию на рабочих местах организовали для челнинских педагогов. В гимназии номер 14 развернули медицинский пункт. Осмотр провели специалисты поликлиники номер 4. А на территории школы работал передвижной маммограф. Диспансеризацию прошли учителя гимназии, а также воспитатели и сотрудники из ближайших детских садов микрорайона Землькеси. Лилия Гатина убедилась в удобстве такого медосмотра. Лисан Хафизова в гимназии 14 работает учителем татарского языка. Сегодняшний рабочий день педагога начался не с уроков, а с диспансеризации. С 7 утра вместе с коллегами она прошла всех специалистов, включая маммолога. Плюс, конечно, очень большой, то, что мы никуда нам не надо. Мы на работу приходим чуть-чуть пораньше и все проходим здесь.
То есть уроки не надо отменять, уроки не пропадают, это очень большой плюс. И для нас, для учителей, очень удобно, и для детей очень удобно. Такой формат медицинского осмотра – инициатива БСМП в рамках кураторства поликлиник города. Проект реализуется совместно с медиками городской поликлиники номер 4. В рамках первого этапа диспансеризации работники образовательных учреждений проходят осмотр специалистов, сдают анализы. Кроме того, им делают электрокардиограмму и маммографию. Наша задача, если есть проблема, выявить ее на самом раннем этапе, а как можно быстрее решить вопросы с этой проблемой, а так, чтобы она исчезла из жизни наших коллег, учителей и воспитателей, ну и чтобы они как можно быстрее вернулись счастливые и здоровые на свои рабочие места. В перечень обследований входят и анализы на онкомаркеры. По словам главного врача 4-й поликлиники, различного рода патологии в ходе диспансеризации выявляются у 90% пациентов. До 50% мы выявляем предраковые заболевания. Это полипы, которые в дальнейшем подлежат удалению. За сентябрь месяц из приглашенных на второй этап 17% пациентов получили диагноз рак кишечника. Но это ранние формы рака, которые лечатся. Только за 2 часа обследования прошли 100 человек. Работа продолжится и в субботу. Лилия Гатина, Ленар Султанов. Новости Набережные Челны. Всю жизнь бок о бок. Сегодня во Дворце торжеств прошло чествование юбиляров семейной жизни. Челнинцев лично поздравил мэр города Наиль Магдеев. Самые яркие кадры попали и в объектив нашей телекамеры. Виталий и Валентина Козловы отмечают бриллиантовую свадьбу, 60 лет совместной жизни. Мужчина работал на КАМАЗе главным специалистом по термообработке. А Валентина Александровна долгие годы трудилась в городской санэпидинстанции помощником санитарного врача. У них 2 детей и столько же внуков. Любовь и понимание. Главное понимание друг друга. Согласие. По вопросам решали их вместе. В рамках года педагога и наставника среди юбиляров и педагогические династии. К примеру, Рамиль и Гульфия Фатхуллины живут в любви и согласии 35 лет. Мужчина работает в системе образования учителем ОБЖ. Гульфия Анваровна является главным специалистом отдела дошкольного образования. Надо все прощать, надо любить. И тогда все будет хорошо. Наверное, надо умение прежде всего разговаривать, слышать друг друга, а уже потом придет и понимание, и обязательно компромиссы. Во Дворце торжеств 14 семей отмечали 60, 50, 35, 30, 20 и 50 лет совместной жизни. Челнинцев лично поздравил и мэр города Наиль Магдеев. Сегодня вы являетесь хорошим, добрым примером для ваших детей, для ваших внуков, для ваших правнуков. Ваши дети, ваши внуки, ваши правнуки по праву могут гордиться вашей судьбой, вашими делами, вашими поступками. И вы хороший, добрый пример не только для ваших родных и близких к вам людей, но и вы хороший пример для подрастающего поколения. Поздравили юбиляров и творческие коллективы города. Завершилось праздничное мероприятие общим фото с мэром города. Лилия Катина, Ленар Султанов. Новости Набережные Челны. А сейчас впереди короткая реклама. Не переключайтесь. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 16 по 21 октября. ТЦ Грин, 1 этаж. Остановка Глобус. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Только в октябре скидки до 50%. Магазин Сибиряк, проспект Мира, 12А. Остановка Медгородок. 9 комплекс, 12А. Продсклад Победа. Колбаски охотские от Метцлер 95,90. Крупа гречневая царица полей 58,50. В связи с расширением штата требуются слесари по сборке металлоконструкций, электрогазосварщики на полуавтомат. Опыт сборки металлоконструкций, хорошее чтение чертежей. Зарплата достойная, оформление в соответствии с ТК РФ. Вы смотрите новости, и мы продолжаем. Сегодня в Челнах прошла всемирная акция «Татарша диктант». Это диктант на татарском языке. Принять участие могли все. От малышей в детских садах до пенсионеров. Проверить свои знания можно было как на площадках, так и на сайте проекта. Наша съемочная группа решила отправиться в мэрию и поговорить с участниками.
Раз в год глава администрации Автозаводского района садится за парту. Венер Харисов принимает участие в акции «Татарша диктант». Как он признается, в своих силах уверен. Закончил в Республике Башкортостан национальную школу с 1 по 10 класс. Все предметы изучал на татарском языке. Поэтому никаких сложностей для меня нет в писании диктанта на татарском языке. На хорошем уровне ежегодно у меня хорошие оценки. Сегодня в исполнительном комитете диктант по татарскому языку писали начальники и руководители управлений и отделов, специалисты. Многие из них уже неоднократно принимали участие в акции «Татарша диктант». Как признаются, целенаправленно не готовились, рассчитывают на те знания, которые получили в школьные годы. Я всегда жду этот день, чтобы написать «Татарша диктант». И всегда хорошие результаты мы даем, поэтому решила и в этот раз участвовать на этом мероприятии. Каждый год принимаю участие, не боюсь, потому что всегда пишу хорошо, на положительные оценки. В этом году для проверки грамотности участников был выбран отрывок из романа Рустема Галиуллина «Васият». Диктант включал в себя 264 слова. Что могло вызвать затруднение у участников, так это знаки препинания, считает учитель татарского языка школы номер 41 Гулья Вагизова. Текст несложный. Мы у себя в школе с девятиклассником писали. В знаках препинания немного надо будет разобраться, а грамматических ошибок, мне кажется, не будет. Учителя татарского языка проверят диктант уже сегодня, а ознакомиться с результатами можно будет на сайте проекта. Эльмира Гайнудинова, Сергей Вильданов. Новости. Набережные Челны. В молодежном центре НУР прошло посвящение в молодые педагоги. Участие в мероприятии приняли около 200 учителей и воспитателей. Сначала тренинги, а после интеллектуальная викторина, а в завершении торжественное награждение отличившихся участников. Виктория Никитина мечтала стать учителем с детства, а когда окончила университет, пошла работать в школу. Челнинка преподает в начальных классах почти год и признается, что такие тренинги очень нужны, чтобы справляться с выгораниями. Такое мероприятие, я считаю, что нужно проводить для молодых специалистов, так как им нужна какая-то поддержка, мотивация, чтобы двигаться дальше, чтобы работать в школе, чтобы не увольняться, так как делают сейчас это, и как-то строить свою карьеру и двигаться вперед. Посвящение в молодые педагоги началось с тренингов, которые вели опытные лекторы, чтобы помочь коллегам найти правильный подход к детям. К примеру, Айсулу Кузнецова называет свою методику «Тепло и нежность». Она работает учителем начальных классов уже 8-й год и признается, что любит свою профессию. Я вычитала, что психологи рекомендуют осязание, чувствительность, и чтобы дети чувствовали это тепло, и не просто на слова «ты молодец», «ты умничка», а именно чувствовали тем, что через тепло, через тело. Как отметил начальник управления образования Рустем Хузин, это мероприятие необходимо молодым специалистам. Узнать, что их беспокоит, чего они хотят достичь, к чему они стремятся. То есть вот значимость, наверное, в этом проявляется, чтобы вновь пришедшие в нашу отрасль специалисты, молодые специалисты, были здесь востребованы, нужны, важны, чтобы им было удобно и комфортно работать. После состоялось награждение активных учителей, которым вручили почетные грамоты. Я часто участвую в разных конкурсах, также помогаю организовывать разные школьные конкурсы, ВПРы, то есть учитель информатики — это очень ответственная работа, то есть мы вообще везде все организовываем, как технические специалисты и так далее. Посвящение в молодые учителя закончилось интеллектуальной викториной. Яна Вальдю, Ленар Султанов. Новости Набережной Челны. Погода дождливая, становится все холоднее, а значит, пора утепляться. В Набережных Челнах продолжает радовать горожан и гостей города выставка «Ярмарка белорусской обуви». Женские сапоги и полусапожки, мужские ботинки и полуботинки из натуральной кожи – все это можно приобрести по адресу проспект Мусы Джалиля, 55Б, торговый центр, центральный ряд, бывшее здание «Детский мир». На выставке продажи обуви из Беларуси более 1000 моделей на осень и зиму для женщин и мужчин. А самое главное, здесь без труда можно подобрать комфортный вариант для обладателей самых нестандартных ног. Большая полнота, деформированные пальцы, болезненные косточки, отеки, высокий подъем. Ассортимент богатый. Я вот себе на осень сейчас как раз подобрала вот эти. Очень мне нравится. Цена приемлема и очень удобная. Комфортно, конечно, комфортную обувь. Но белорусская же обувь всегда уж ее
довольны все. У обуви белорусских производителей анатомическая платформа, амортизирующая стелька, нужная полнота. Кроме того, удобная колодка и мягкая подошва. Она не давит, не натирает и не создает нагрузку на суставы. И это еще не все. Здесь также можно подобрать и верхнюю одежду, пуховики, дубленки и куртки. Это если идет тоненькая курточка. Есть модели, которые немножечко утеплены. Также изготовлены из спандекса. Проходит один слой синтепона внутри. Воротничок идет из натурального меха. Он идет на потайных пуговичках, которые можно мех убрать. У нас представлены модели и зимнего сезона. Вверх идет изделие также из спандекса. Есть натуральный мех, который также отстегивается на молнии. Очень толстые идут на верблюжьей шерсти. Выставка белорусской обуви работает до 15 октября включительно по адресу проспект Мусы Джалиля, 55Б, ТЦ «Центральный ряд», бывшее здание «Детский мир», отдел номер 10. Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Далее вас ожидает прогноз погоды. Сразу после него новости на татарском языке, которые проведет Лилия Гатина. В студии была Эльмира Гайнудинова. Увидимся снова на нашем телеканале.